Это ребята, которые забрал военно-транспортный самолет, который у нас был примерно месяц назад. Прилетает трое бойцов. Ну и по мнению литовской стороны, и самих ребят у нас с ними была связь. Они очень довольны, они, как они сказали, что их проблемы ушли в никуда. И действительно приятно, что каждый солдат, который сегодня у нас возвращается с Литвы, возвращается именно с такими словами, что «да, я выздоровел». И сегодня вместе с ними прилетает военный врач с военного реабилитационного центра, который сразу же проводит отбор еще наших раненых и шесть человек будут готовы к отправке буквально на следующей неделе они также улетят на реабилитацию в Литву Мы только что возвратились из Литвы. Там было проведено реабилитационное лечение бойцов. Да, войны довольны, вы можете сами их спросить. Более-менее успех мы добились. Еще остались у нас двое военных. Хотим восстановить до конца, чтобы могли ходить самостоятельно. Ну и цель моей приездки – еще отобрать 5-6 воинов для реабилитации и продолжать свое. Спасибо полностью администрации и госпиталя, и санатория, и больницы, да, больницы, вот больницы. поэтому все просто на высшем уровне и относились, все все отлично.